Небольшой лайфхак, если забрякал карданчик рулевой, то есть тут крестовины целые, а брякает именно в этом соединении, тут чуть-чуть ходуном ходит. Короче, какую херню я тут придумал. Сейчас тут покажу. Вот. Просверлил отверстие, собственно, вот в этой трубе побольше, там поменьше. Нарезал резьбу и вкручиваем туда болт. Собственно, таким делом мы внутреннюю железяку подтягиваем к наружней, и бряк проходит. Ну, кому надо, пользуйтесь, может, кому пригодится.